интерес к старшему поколению, к истории защиты нашего Отечества. Мне было приказано дать три зала по огневой позиции, по контратакующей пехоте и танкам противника. Я эту задачу выполнил, и хотя подвергся бомбежке со стороны немецких самолетов, но задачу выполнил, и за это был награжден первым орденом Красной Звезды. А война – это самое страшное слово нашего поколения. Миллионы книг написано. Он держал гранату, подорвать эту гранату, и но не сдаться фашистам. Но пришел конь, вроде не солдат. Пришел и нашел своего командира. И за уздечку его вытащил из этого места, где он был ранен. Это вот маленький такой штришок. Вот о таких эпизодах более серьезных в этой книге есть рассказы о людях, о солдатах. Господи, лежал 6 месяцев в Орженикизе. Ехать не было куда. Я рядом, товарищ был, тоже раненый, из Сталинграда. Он предложил мне ехать к его родным. И я поехал в Сталинград. И закончился отпуск. Немцы пришли в Сталинград. Что нужно было делать? Но война снова попала на фронт. Я думаю, что каждый из тех, кто выжил, помнит до сих пор все бои, все силы, которые он отдавал там. Провожая меня в армию через несколько дней, прощаюсь у калитки. Мама перекрестила и заплакала. А папа сказал, вытер сказал, сынок, служба, я тебе говорил, это почетное, но это и очень тяжелое. Я тебе прошу об одном, не опозорься сам и не опозорь нашу семью. Я это запомнил на всю жизнь. Поэтому уже служа полтора года в Керченской морской базе на морской зенитной батарейке, Первый бой пришлось принять ночью бомбили Севастополь, а утром в 10 часов уже был налет на Керчь. С этого дня началась моя война. Наш дружный зенитный дивизион дал такой шквал по этим трем Ю-88. Мы знали что это в этом тяжелые бомбардировщики. Что они повернули на Керчь и не сбросили ни одной бомбы. Упал снаряд рядом, с левой стороны. Я не могу забыть это. Земля зашипела, а я бежал спасать сержанта. И я живой остался. Прожил 91 год. Спасибо. Вот, Спасибо. Поздравляю вас всех с таким большим праздником, Днем Победы. Такого праздника в обществом мире нет. Нет, потому что Гитлер бы выполнил свою цель, свою задачу. Он написал книгу в 1933 году «Майн моя борьба, вот, я расписал все, что немцы – это высшая раса, должны всеми командовать. Евреи 100%, потом план ВОЗ утвердил, евреи 100%, коммунисты 100% уничтожаются. Вот. Население Украины часть отправляется за Урал, часть здесь. Господа немецкие жили бы здесь, и наше население было бы рабами. Спасибо за внимание. <связывая> <связывая> Наша рота 10 танков остался один танк только. Все были, значит, хотя мы за этот момент разбили все пушки, которые стояли. Пушки пробивали танк насквозь. переднюю лобовой бой, заднюю и дальше. Разорвался снаряд, опустилась грудица, наш танк двинулся, и пушка застряла. В этот момент мы не можем не ни стрелять ничего. И я сижу, смотрю прицел, идет Немецкий танк выходит, наводит пушку вот так вот на на меня туда-сюда. Там я вижу огонь. И потерял. И потерял. дальше я остался, жив, потому что танк загорелся бензин, но он не взорвался. От этого 34 взорвался. И меня опалило ноги, и я выпрыгнул. Но дальше я не буду рассказывать, другой да. раз. Да, в следующий раз у кого есть какие вопросы, молодежь, к нашей аудитории, сидящей вот перед вами? Без стеснения, пожалуйста. Скажите про любовь свою. Про любовь свою. Иван Трофимович. Про любовь расскажи. На 93-м году про любовь. Как на малой земле отмечали 8 марта. У нас же там були, я б сказав, кожен російський мам і сестра. Yeah. Когда нас зібрали в підвалі, а наші дівчатки сняли, прогоріли шинелі, розпу... у них, оказується, волосів, їх коси були. Ви понимаєте що? А на груді в кожній медаль за відвагу і красна звізда, мимо дві медалі за відвагу. І вот коли ми їх обслуговували, сервіровані столи були банками з-під тушонки маленькими. Так ми ребята їм подносили, а вони так сказати благодарили. Ям що это незабуваєме зрелище було. Вот. Ну, чувствуется, что незабываемое, правда? Ну он не дает мне рассказать, как это было в подробностях. Мы такие, ну. пес... такие песни пели, такие пляски были. Хотя после этого единственный был недостаток, что я был на, это... на раздаче вина, там водки не было. И, конечно, меня девушки вживели в батальон подруги. <плодисменты> И, это... <плодисменты> И это было. Не ждите старости. Любяньтесь, павач! <свят> да после этой операции, после того, что я пережил такое тяжелое ранение, меня спасло одно. Потому что я сегодня, вот недавно, отпраздновал свое 90-летие. Почему? Да потому что я бросил курить. Я курил во время моей молодежи. Это позволило мне дожить до этих лет. Так я думаю и так я верю в то, что вот тот, кто не курит, тот, наверное, будет жить долго. Желаю вам счастья, здоровья, чтобы вы свои мечты сбылись у вас. В фильмах вы насмотрелись, всякого. А вот люди, сидящие здесь безусловно, совершенно по-другому это оценивают и оценивают, я считаю, объективно. семейного счастья и, безусловно, госпожи удачи во всем.